не шевелится. Живой. Да вызывай у меня, блин. Нет, 112. Да не знаем, что. Да не шевелим его. Тихо, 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 тихо. Да вот так и лежит, не трогали ничего его. Да. Да не вызвал я, не вызвал. 112 набирай. Не двигайся, лежи. Тихо, тихо. Лежи, не переворачивайте. Да мы не переворачивай. Лежи. Лежи. Конечно. Держи его, пожалуйста. Держи. Ветер, лежи, все нормально, Ветер. Ты знаешь его что? Да. Держи его, чтобы он на тебя не встал. Лет. Хорошо. Ветер, лежи. Вставай. Вот называю. Алло, здравствуйте, мотоциклист разбился, Лиговский 281, приезжайте быстрее, скоро. Все, давайте, Не спасибо. давайте ему вставать, двигаться. Тихо. Лежи. Лежи, Ветер, лежи. Если он хочет на бок, лучше на бок. А почему лучше нам? Ну я не знаю. А кто-нибудь видел вообще, кто сзади его ехал? Нет, я сзади, я уехала, я не поняла. Он ехал впереди нас, мы уже проехали. Там, он короче, убежал. какой-то мужик на фокусе. Да, он ему моргал, сигналил. Сейчас, давайте я сюда мотоцикл перегоню. Последите, да? Все. Лежи. Я просто не знаю, я Не медицинский. трогай его. Пусть лежит. Его на, чтобы он лежал. Да, Сейчас я сюда подъеду. Тихо. Лежим. Все. Лежим. Конечно. Лежи. Ребята. Глубоко больно лежать? Руки-ноги чувствуешь? Тебя как зовут? Тихо, ничего не трогай. Ручки вниз опусти. Опусти руки. Как тебя зовут? Ему шею тоже уже неизвестно. Конечно. Поэтому не надо, не это Ну, трогай. подрезал фокус, что это? Мы не видели. Я не видел, он едет медленно, в левом ряду. А он, как бы ему сигналит, моргает. Как тебя зовут? Потом он резко перестроился в мой ряд, включили в мой ряд. Девочки, держите, я сейчас салфетку в лицо. Вот, и Держите, я я сейчас салфетку. вижу, он дальше перестраивается в мой ряд справа. Я слышу какой-то шорт. Я не Тебя помню, как что зовут, ты такое. помнишь, знаешь? Потом смотрю, он лежит. Я его даже сначала не увидел, что он упал. Тихо. Рука у меня. Ветер, не шевелись, лежи спокойно, Виталий. Да вот тоже вышел. Нет, ты со мной ехал. Я тоже не увидел. Я тоже не увидел. Стой, не трогай. Нельзя снимать. Держите его. Сейчас скорую вызвали. Ветер, слышишь меня, Ветер? Виталий, слышишь, все нормально, сейчас скорая приедет, все будет хорошо. Ты главное лежи, ничего не делай. Его зовут? Виталий. Виталий, можешь говорить? Виталик. Тихо, лежи, Виталик, тихо. Где болит? Где болит? Виталик, где болит? Ну, он в шоке, он лежит. Да мы его ведем. На бок. На бок, да. Мало ли. Мы это и делаем, видите? Тихо, Виталик, тихо. Тише. Держи его, пожалуйста. Потому что тут сила. Не
снимай, не снимай, нельзя снимать. Живой, нормально. Нет, не он, не мы. Мы просто остановились и видели. Видели лежащих. Тихо, тихо, Говорят, тихо. Тихо, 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 тише, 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 тише. Там что, поясни? Ага. Они впереди стали. А? Не видим его, вижу, чтобы он не вставал, у него шок. Мы не видели. На этом повороте сейчас. Самое главное. Мы вызвали скорую, но у вас есть какая-то возможность их тоже поторопить просто их? Ну, конечно, дышать тут в нем в этом шлеме. Вы понимаете, с одной стороны, да, с другой стороны, сейчас трогать врач, черт его знает, понимаете? Не знаю, что лучше. Единственное, что может быть действительно какой-то обезболивающий. Вот девушка там искала, не знаю, нашла, не нашла. А в аптечке сейчас нельзя это держать. Очень ценно. Вы, даже если в профессии врача, дурак, поэтому ничего колоть не может. Ничего не можешь сделать, да. И если у вас пока скорая не приехала, ничего не можешь. Сильно трогать нельзя. Да. Просто здесь опасно, что с тобой шоке, он может встать, пойти еще куда-нибудь попасть. Так, внешне нет. Да мальчик, да. Внешне нету, но... Где мальчик, который второй, вдруг столкнулся? Старайся тоже. Шлем-то может быть снять лучше. Да, черт его Ну знает. вы знаете, как его снимать? Вот там шея, там чего. Тут вроде так пространство есть, вот попадает. Скорая, говорят, есть? Тихо, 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 тихо. Виталик, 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 тихо. Тише, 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 Виталик. Может, не будет. Да. Ну, здесь основное, видите, как он здесь слетел, что неизвестно, как он ударился. Понятно, да, да. Это пожарная. Это не скорая. А вы мимо проезжали, да? Нет, там люди сказали, что... А. Там участники просто есть. Сейчас узнаем. Тихо, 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 не попадает. Может, что есть аптечка? Живой. Живой. Но в шоке и... Да, он пытается встать. Сознание нет. Сознание. В таком сложно сказать. Спутанное сознание. 14. Заявка поступила из 03. Ожидайте. Стой, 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 лежи, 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 не дергайся. Подожди. Мы просто боимся снимать шлем, вообще боимся. Очки вы делаете? Мы ничего и не делаем, видите, лежим, что не держим. В том-то и дело, что держим. Шок. Ребят,
вдвоем не справитесь, зовите еще кого-то. Сейчас будет опять стакивать. Очень больно, да, очень больно. Там у него защита. Защита не даст, тебе не уйти. Как ее снять? Сейчас, Надо подожди, ждать. подожди, сейчас будешь дышать. Сейчас подышишь, подожди. Дайте нож. Разрезайте футболку. Нож есть? Не надо, не надо. Не надо, я дышу. Все-таки не надо. Что это хочется? Я тоже зажглась. Корсет мне нужен, Ваня. Мне нужен корсет на шею. Ну, поэтому, видите, и держим что-то. Ножа у вас нет? Куда мальчик-то делся, который с ним был? А, вон он. Вот. Мне корсет нужен шейный. Коля. Подожди, Коля. Корсет шейный нужен. Вот это вы, может, ДПСникам рассказывать. Группы данные тоже должны быть записаны. Скорая тоже приедет? Скорая тоже едет? Надо? В том-то и дело, мальчик. Давайте, да. Ну, у него у самого регистратор вон записывает, видите? Поднись с той стороны. Так, я держу плечо, сделайте по плечу. Давайте, может, Давай, поменяемся, я дружище, держу. давай. Надо все вместе, давайте, пойдем. Немножко. Коля, приподнимай. Под шею, давай, подкладывай. За плечи чуть. За эту самую держится. Так, да. Все, скоро едет. Пожалуйста. Пожалуйста, лишь бы скоро. Надо поменьше. Все, держу корсет. Снимай. Все, держим, держим. Потихонечку стягивай с ножки. Аккуратненько. Снимаем, да? Так, тихо, тихо. Там у него отцеплено, все? Да. Да. Ляг, держи за подбородок его тихонько. Держите за подбородок, я держу внизу корсет. Держите. Держишь? Да. Держи за голову. Вот. Держи его. Давай. Давай. Ребят, регистратор. Камеру не надо? Ну, сейчас оставь, сейчас другие отправители будут пострадавшие при... А шлем же не снять. Виталик, давай, все нормально, сейчас скажу, давай. Виталик, все нормально, все нормально. Давай, Виталик. А в куртке документы выехал и не смотрел? Без понятий. Он в куртке лежит. Скорую данные, да, телефон Так он оставь, в и куртке спроси, куда лежит. везут. Он в куртке лежит. И спроси, куда везут, чтобы связаться. Наших спасайте. Я тут поверю.
У нас все наши. Мы помним, это содействие, это все наши. Он регистратор забирает. Так регистратор это гаишник. Регистратор гаишником, это его друг, он с ним Да, ехал. да, да. Рюкзак его нет? Да, Будете смотреть? Что ж данные? Да. Вытащили. Глянули бы ее. Провода. Что за провод? Может, он съедет? Нет, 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 там Нет, просмотр там должен. просмотр. Проспект, дом 216. Не работал он вообще? номер. А, вот. Это мы сейчас снимаем. Так.